подходят мальчики надменные и властные. Они сжимают кулачонки влажные и, задыхаясь от смертельной сладости, отважно обличают мои слабости. Давайте, мальчики, давайте, будьте стойкими. Я просто старше вас в сознании моем. Переставая быть людьми жестокими, мы молодыми быть перестаем. Я понимаю, что умнее со стыдливостью. Вы неразумны, но это не беда. И даже в своей несправедливости вы тоже справедливы иногда. Давайте, мальчики, но знаете, старше станете, и, зарекаясь ошибаться впредь, от собственной жестокости устанете и потихоньку будете добреть. Другие мальчики надменные и властные придут, сжимая кулачонки влажные, и, задыхаясь от смертельной сладости, обрушатся они на ваши слабости. Вы будете, предсказывая, мучиться, порой даже огрызаться зло, но все-таки в себе найдите мужество, чтобы сказать, как вам не тяжело, говорите, мальчики.